Доброго ранку всем футбол. Футбола было много. Починаю я с медиалиги. Э, УПЛ. Так, УПЛ. Что мы бачили? Ингулет Шахтер донес. Ну, игра была равна, играли два говна. Хотя Шахтер в конце... вы сами видели Шахтер какой. Мне кажется, Судаков вот это времена Мирчу Луческу, когда вот этот... Марика играл, потом этот Серна, Левандовский, по-моему, раз Левандовский играл, только Поляк, потом этот Хубшман, ну, и хоть эта вся знаменитая. Потом этот в середине играли Элана, Матузалем, ну, вот это Биг легенда, да. то, мне кажется, Судаков бы в нынешней форме носил, мя... носил мячи и был бы лидером Шахтера-3. Вот это, что играет в детских юношеских лигах. Эль чемпионов. Ну, вообще ни о чем. Ингулица был этих тонн моментов. Мое сердце похвал... покорил Роман Волохатый. Он и гол забил, еще мог три забить что не забил, непонятно. Первый мяч Мандаренко, там был навес, Бразилии стоял не игры, но не свистнули. Да, Бондаренко выбежал из-за защитников. Ну, Бразилия спасся. Ну, в общем, 4-1, так 4-1. По большому счету, по большому счету, ну, вот это вроде бы и, и дофига забили, но ну, ингулец, вы сами понимаете. То есть человек, который может только показать себя более-менее кое-как внятно с ингульцом, за него просить 60 миллионов, ну, вообще потерпевший. ЛНЗ Ворского, как я и предполагал, <coughs> ничейка ближе была. Левый берег победил Рух, молодцы, я верю в Левый берег, хорошая команда. И, Николай Николаевич только вложил денег в инфраструктуру, построил шикарный стадион, ну, я желаю левому берегу сохраниться в премьер-лиге. Черноморец Динамо Киев видел. Игра была равна. Играли два говна. Ну, пенальти там. Ну, попал мяч в руку. Ярмоленко бил своей левой ногой по воробьям и попал в локоть. Забили пенальти. Хабленко потом сквитал один мяч. И, в принципе, ни, ни о чем. Все. Если киевляне не могут э, вскрыть э, оборону Черноморца с э, центрбеком Ракинским, Славиком, Вячеславом, то... А, Ярославом, Ярик, Господи. Ну, вы сами видели. Эти иванаты все в деле. Черноморец вылетает, да, ну, они к этому шли 10-12 лет. Черноморцы в городе миллиардеров, постоянно что какие-то проблемы были. Сделать нормальный клуб. Ну, это как бы закон... логичный результат такого отношения одесситов к своей команде. Александрия, я уверенно, перемогла Верес. Тадди Цара, мой любимчик, Тадди Цара забил два. Хороший парень. И сын Ковальца. Ну, папа сильнее играл. Сын играет так себе. Длинный такой, долговязый. Папа был коротконогий, поле хорошо видел. С подъема упил. Папа намного ярче был, чем сын. Я помню еще Ковальца в чемпионате Союза играл. Он уже стал чемпионом СССР последний год. на Киев. Не, сын никакой. Ну, хотя он лидер там. Ну, я так понимаю, что они уже одной ногой в полесе, то... Что будет с проектом Александрия. Но ну, я их поздравляю. Искренне, с такого маленького города, он как всего такой, городок, я там был уже. Чуть-чуть работал с Александрией. У меня там был товарищ, он был помощник, главного тренера Александрии. С, с города Кривого Рога. Приятный парень. Ну, так, что там у нас по таблице. Смотрел вчера передачу... Про эпицентр, футбольный клуб. Поздравляю Сергея Нагорняка. Помню его за дне проиграл. Он, он такой агрессивный парень был. Вечно пока подкаты прыгал опорный. Потом его на какой-то там мельдонии споймали. Была дисквалификация. Но это его детище, эпицентр. Финансирование там так, так себе было. Но он создал боевой коллектив. Базы у них никакой нет. Трендец к ним приезжал в гости. Он там вообще шаром покати строительные миллиардеры, ну в долларах, семья Грех и такая инфраструктура у эпицентра, это если бы я этот клуб взял бы вести. Так, что там у нас по таблице? Таблица. Динамо Киев чемпионы со слезами на глазах. Это день победы со слезами на глазах. Это день победы со слезами на глазах. Ну так заело это скрипка и пластинка. У меня где-то у раньше были пластинки, это они заедали. Такие были синие, ломались еще. Мягкие. Ну, Александрия молодцы, шахтер тоже молодцы, чем достижения бронзовые призеры в мертвом чемпионате. Так, Ингулец Ауфюдерзейн, Черноморец-Ауфюдерзейн, Левый берег и Ворско будут играть перед выходных. Но я думаю, опыта Максимова хватит, э, э, типа, навяз... ну, а за, за... остаться в высшей Хотя они такие же самые, как и Черноморец. Они больше уже умирают, так оно, а ну, э, первая лига Украина, что там у нас, первая лига Украины. Эпицентр а там же если вы выгнали этого, уволили металлист 1925. Я так понимаю, первая и вторая команда выходят в вышку, это Полтава вошла. А металлисты и Кудровка будут играть переходные матчи. Угу. Ван Левин бедный, ему что-то дадут. Ну он уже давно в Украине, но его что-то постоянно штыняют его. Что-то не то. Металлист 1925 уже давно шел, уже там в лидерах. Так. Угу. Ну, кого можно продать, это Ваната, но я думаю, он будет старым пожилым Ванатом в Динамо Киев, его не отпустят. За него тоже будут просить неадекватные деньги. Так они с Судаковым будут и стареть и в УПЛ. Так. Ш... Ла Лига, Ла Лига, Ла Лига, ла Лига. Реал Соседат, Жирона. Там наш мальчик стоял на воротах. Хочу его поздравить. Молодец, ну, тяжело, понятно. Крапивцов, молодец, 4-2. Витя Цыганков играл. Ну, была равная игра. Но, к сожалению, на 92-й минуте забил Реал Соседат. Я говорю, что Реал Соседат выиграет, и не благодарите. А Сосуна выиграл у Испаньола, в принципе, молодцы, ожидаемо. Барселона вели Реал. видел матч, Барселона ходила по полю, играли, знаете, в одной руке шампанское, в другой бутерброды. Но они такие полубухие ходили. Они даже не играли, они ходили. Вечно сбрасывали на правый фланг, и Ямаль выбегал в центр и бил слева. И вот это так он делал 800 раз. Один раз забил, ну, Вилья заслуженно выиграли. Потому что Барселона играла в пол ноги. Сельта Рая Валикана. Сельта проиграла неожиданно. 1-2. Лас Слиганес. Неожиданно 0-1. Валя Алавес. Ожидаемо Алавес выиграл. Как я и говорил, что Валя наверное, не упрется. Так, что еще было? А Севилью смотрел с Реалом, Мадридом. У Севильи было два заслуженных красной карточки, особенно вторая. Там чудак вышел и этому опорнику Чуамини чу, чу, просто ну, двумя ногами прыгал. Еще удивлялся за что красная. Вот, вот судят. Вот это судейство. У нас э, в, в УПЛ надо, ну, надо кого-то убить только, чтобы тебе дали красную. Там вчера э, Денисов снял фильм про Виталия Квартянова. Виталий Кварцян это дно. Такими тренера, таких людей нельзя допускать к общению с людьми. Они должны только в клетке быть, вместо собак сидеть. Собака должна быть на воле, а Квартяны должен сидеть в клетке. И, это не человек, это животное, которое говорят какой-то ведущий тренер. И там хорошая тема была, что Коломойский обвинял Кварцянова в сливе матча, хотя Квартяны на конференции исполнял дурачка. Я работал с Евгением Красниковым, металлистом, и знаю, что у Кварцянова и у Красникова, и владельца Волыни тогда были вот такие вась-вась отношения. Там же потом и Шар проиграл, и Девич, и Папа Гуе. Там все на денежках было замечено. И кво... этот Коломойский правильно выгнал тогда Кварцяна, потому что и любил Делюгу. Абсолютное дно. Не дай бог таким быть и падай, как Корцян. И так разговаривать с людьми. Я всегда моделировал себя был игроком Кортянова. Я бы убил бы раздевалки. Так, ну и тренировки его с этими бронежилетами. Ну, дурачок. Малерка Хетафе. Хетафа выиграл. Ну, удивили. Ну, Хетафа в этом году неплохой, они такие бойцы. 1-2. Валенсия Атлетика 0-1. Ну. Атлетика Мадрид 4-1 разбил Битис. Думал поупирается. Ну, видите, Битис сдох. Они сильно много отдали с Еврокубкам. Таблица. Ну, Барса э, Чемпион. Реал второй. Там же еще один матч будет, да, по-моему. И Атлетика Мадрид уверенно третий. Атлетик в Лиге Чемпионов. Или Реал в Лиге Чемпионов. Реал Битис. Из Сельта в Лиге Европы. Рая Валикана в Лиге Конференции. На вылет Лиганес, Вас Пальмас и Вальядолит. Так, обзор. Там, по-моему, еще один тур должен быть. А ну. Да, еще будет тур. Один последний. Там, получается, еще внизу могут команды чуть разменяться. На вылет. Так, ну, теперь, а что там у нас по статистике? Киллиан БП 29 мячей, Роберт Левандовский 25, Анте Будимир 21. Ну, Анте Будимир такая лошадка рабочая, ну, видите, забивает постоянно. Такой трудяга незаметный. Так, э, серия А. Интер, идиоты какие-то. Ну, можно побороться. Но ну, у Наполи ничейка. Ну, блин, вышел. Они сами все пропустили. Уже рендер забил в конце 2-1. Чуть-чуть осталось. Нет, опять. Пропускали очень легко. Ювентус выиграл у за 2-0 ожидаемо. Калери разбил Венецию. Ну, думал, поупираются. Монса проиграл Эмполи. Не ожидал. Леча бахнул Тарина, молодцы. Рома Милан смотрел. Манчини провокатор подлый. Толкает, хватает за футболку. Я первый мяч забивал Манчини. Он же защитника схватил футбол, держал рукой за футболку. Судья ничего не видел. Судья вчера тупо подсуживал Роме. Далее у, Сантяга Хименеса, нашего Золотарчука, Удалил. Но они оба толкались. Но за это давать красную, ну. В общем, был, была потом ничья. Феликс забил. Дурачка. Леандра Пареде забил шикарный штрафной. И Брайан Крестанто в конце закрыл сделку. Рома молодцы. Еще будет один матч против Тарина, И у них есть шансы. По-моему, там даже в Лигу Чемпионов да, попасть. Что там еще? Так. Верона Кома 1-1. Ну, ожидаемо. Я говорю, что будет ничейка. Парма Наполе. Наполе старался, но Парма грызалась. поле смотрелся лучше, но сил у них не хватило. Там в конце было пенальти. Отменили его. Там рисовал это пенальти этот, что играл Нерес в Шахтере и у, тренировок его и этого, и забил у этого парикмахера тоже уволили. Фиорентина бахнула Болонью, я ожидал, что Болонью выиграет, <клышлен> Фиорентина выиграет у Баоня. И не благодарите, довольно-таки точно предсказал. Так, по лучшим бомбардирам, Ретеги 25, Мой Закин 15, 18. Лукман Денуома, Арсалини хорош. <клых> Бавония в этом отличный сезон. Так. Ну еще там еще будет один тур. На вылет Монца. Венеция жалко. Ну там еще будет все в последнем туре решаться. Венеция может и... Видите, Лечи на 17 место вырвался. Там в последнем туре вот это будет Лечи, Эмполи, Венеция просто убивать. И Наполе 79, Интер 78. Вот это будет бой. А интересно, кто там в последнем туре обзор? Так, а ну. Кто там будет? Кома Интер. Интеру по зубам Кома. Наполе Калере. Ну, я думаю, они дернут Калере. По всей видимости, Наполе будет чемпионом. Так, и на этой же неделе будет уже финал Лиги Европы, по-моему, да? Так, АПЛ. Я немецкую Бундеслигу забыл прокомментировать. Ну, с этим уже два слова скажу. Я подписан на Баварию. Там этот Мюллер ходит по, этому, по Мюнхену с этой салатницей. Ну и с пивом, как всегда. Арсенал Ньюкасл. Ну и неблагодарительско предсказал точно Дек Райс. Хороший сезон проводит. На матче по боксу ходит. Сидит в первом ряду. Бренфорд Фу, Фухем 2-3, но ну, не ожидал. Я думал, будет ближе ничья, но ну, сами виноваты. Там было какие-то, то те забьют, то те. Лестер Сити, ипсвич Таун. Там Варди забил какой-то гол. Рекорд теперь Варди. Но я ожидал, что Лестер выиграет у Ипсвича. Вест Юнайтед Форест 1-2. Я думал, все-таки Хэм Юнайтед выиграет, не выиграли. Эвертон Саутгемптон, ну, уверен был, что выиграет 2-0. Так. Там еще и сегодня будут матчи, да? Брайтон Ливерпуль. Да не знаю, Ливерпулю ничего не надо. Они уже <coughs> одной ногой на курорты с женами. Я думаю, будет ничья. Завтра будет Кристал Пэлас Хэмптон. Но не только кубок взяли. Волки, в принципе, в порядке. Я думаю, будет ничья. Манчестер Сити завтра с Бормутом. Но если Манчестер Сити не будет играть, как вчера Барселона, то выиграют. Я думаю, Хвардева максималист. Так. Лига Европы. УЕФА. 21.05 в среду. Тоттенхэм Манчестер. Буду смотреть. Крайне интересный матч. Дай бог жив буду. Ну, два дня надо прожить в Украине. Ну, я думаю, Манчестер выиграет. Так, немецкая Бундеслига. Там этот Эйдховен стал чемпионом. Поздравляю всех, кто болел за Эйдховен. А в этом в Португалии Спортинг выиграл. Трабзон наш сыграл по одному. <coughs> Зарял, кстати, играл. Мадрид Лунин и хорошо сыграл. <coughs> два мяча потянул. Там МБП ну, забил хороший мяч. Реал Мадрид хорошо вчера играли. Так, последний турбо в субботу. фрайбург Айнтрахт. Фрайбург проиграл 1-3. Майнс 0-5 Байер 2-2. Вот это Байер слился. Последние 10 игр все сливали. Хорошо стартанули, а потом уже на все махнули. Лейпциг, ну, Штутгарт 2-3 проиграл Лейпциг. Но Лейпциг в этом году. Видите, они продают постоянно 2-3 игрока хорошо. И потом не могут восстановиться. Аусбург Юнион 1-2. Боруссия Хольштайн прочувствовал 3-0. А Сан-Паули Бохум не ожидал, что Бохум выиграет 0-2. Итого Бавария, Байер, Айнтракт, Боруссия в Лиге Чемпионов, Фрайбург в Лиге Европы, Майнц в Лиге Конференции. Лейпциг курит газету, на вылет Хонштайн Бохум, Хаденхайм переходные. А ну, Бундеслига 2. Бундеслига 2. Таблица. Кёльн-Гамбург вышку. Ну, классно. Это команда с такими большими традициями. А в переходном будет играть Эльверсберг. Интересно. Это какая-то такая новенькая команда. Ну, видите, у них много этих Хольштайнов, Ханденхаймов зашли в Бундеслигу и довольно-таки неплохо смотрелись. Так. Ну, а так, в принципе, больше новостей нет. Всех поздравляю с хорошим футбольным воскресеньем. Ну и верим в лучшее.